Здорово. Привет, привет. Здравствуйте. Ты из какого города? Майкоп. Майкоп. Это же, по-моему, где-то Кавказ, нет? Да, да. Ага. А ты Адыгея, сам... Адыгея. Адыгея. А. Ага. А ты сам из каких... Представитель там народности этих каких-то или как? Нет, ну я вообще как русский. А, русским ты себя считаешь, Да, да, да. Сегодня, да. кстати, спрашивал у молодежи. Мне один э, тут молодой парень сказал, что он э, гордится Россией. Я у него спросил, а чем, и он так и не смог мне ответить. А ты можешь мне вот что-то такое сказать? Или ты не гордишься? А России? Ну Я да. Женюсь. Ну вот, может быть, ты мне сможешь хотя бы несколько вещей каких-то обозначить. Ну, я бы сказал, если бы, допустим, у меня была возможность э, пообщаться с нашим президентом, к примеру, то у меня были бы к нему вопросы. То есть, ну, они как бы не говорили о том, что я там вот, какой вы хороший, я бы так не сказал, я бы просто серьезно, на серьезной теме с ним поговорил, почему у нас в стране так вот происходит. А вот если взять чем гордиться, то я бы сказал так. Когда мне было 20 лет, там, 18-14 лет, я видел, как я жил, рос, сейчас вот просто анализирую, и как сейчас. Угу. Я сейчас выхожу, блин, ну красиво в любом городе. Просто, где был, извините за выражение, срач, там чистота и порядок. А для детей очень много делается, для молодежи очень много делается, всяких э, этих клубов открывается, всяких арены, там, ледо ну, очень много чего хорошего, для того, чтобы Подожди. не шатались и не курили всякую гадость. Я... Молодежь. Подожди, я что-то, я что-то, да. может, не понимаю, но, по-моему, да. как раз во времена Советского Союза для детей, во-первых, делалось в разы всего больше было, и это было бесплатно, ну, в основном, в большинстве случаев, а во-вторых, и чистота на улицах была, ну, на порядок выше, чем сейчас э -э у вас. Как ну, это не скажу, ты можешь не сравнивать? При том, что, при том, что Советский Союз, это была еще та клоака, естественно. Но вот те, те пункты, просто именно те пункты, которые ты мне сейчас предъявил, как раз в Советском Союзе с этим был полный порядок. Ну, не совсем. Ну... ну как? То ты говоришь, для детей открывается. При Советском Союзе для детей было вообще все. Вот все, что можно. И это было все бесплатно. Там вот этот один только. Дворец пионеров чего стоил? То есть ты туда приходишь, и там все кружки, которые ты хочешь, они там все есть и все бесплатные. Я сам ходил, я знаю это. Поэтому то же самое спорткомплексы, куда угодно, что угодно. Понятно, какие-то там с оплатой, ну, опять же, эта оплата была абсолютно посильная. И, а некоторые даже вообще без оплаты, зависит от того, где родители там работали или еще что-то от завода. Например, у нас от завода, вот у нас там металлургов, спорткомплексы, они были бесплатные для тех, кто работал на этом заводе. А сейчас ты говоришь, для детей открываются клубы. Какие? У вас открываются клубы? Ты имеешь в виду бокс? Вот это там борьба какая-нибудь? Ну вот это этого это, это, это вот тоже все. Ну, да. А что и... еще? А что еще? А что еще? Кружки допустим там какие-то вот водят на разные. Ну, так это все за деньги, причем да, и два, за большие и деньги. Шуток куча это, это люди в принципе с вашей среднестатистической зарплатой они себе такое позволить не могут вот например опять же если сравнивать советский союз просто опять же советский союз для меня не показатель но раз уж ты сам на это э, об этом сказал если сравнивать советский союз то там Люди могли себе Даже со средней зарплатой Могли себе позволить Я уже сказал, что даже были бесплатные кружки То есть могли себе позволить отдать своего ребенка На абсолютно, ну практически любой кружок А в России что? В России такого невозможно сегодня ну, Главное, чтобы ребенок хотел А так все, что угодно есть Но, Ну как, а денег, денег где взять родителя? Ребенок хочет Ребенок хочет пойти, не знаю, на бальные танцы и полно. куда? Вот именно, полно. Не, полно-то это... полно, а денег сколько это все стоит? Ну, как же, полно-то это понятно, на полно. На костюмы, на костюмы все уходит, большие деньги на костюмы. Оплата, оплата, костюм это вообще отдельная тема. А сам, сам кружок сколько стоит в месяц? Это, И... это доступно нормально для среднего. Да ладно, доступно. Конечно, со средней зарплатой в 25-30 тысяч, конечно, доступно. И кружок будет тысяч пять стоить, наверное, в месяц. Я не знаю, сколько он там стоит. Ну, я знаю, как, как было тогда, как было сейчас. Я не спорю, что ну, много чего было хорошего при. Я же тебе сказал, как было тогда. Вот, потому что стабильность вот это, что было хорошо это стабильность. Но сейчас. Сейчас у вас а... стабильность, ты хочешь сказать? А? Сейчас у вас стабильность? Нет, конечно. Вот именно ну вот. сейчас. Я... Нет, а вот раньше, при Советском Союзе, да. Это да, было... так мы же мы же говорили, что сейчас хорошо, чем ты гордишься в России. Ты мне сказал кружки, но кружки при Советском Союзе были еще лучше. Но ну, условия я имею в виду для кружков. А, а чем же ты гордишься в России со временем? Ну, хотя бы так, просто даже взять, некоторые вещи очень строго, к этому сейчас относятся. если дом строится раньше, при Савдепии. Там к дому надо было еще досок столько наложить, чтобы пройти к этому подъезду. Грязи было просто по, по колено. Сейчас этого вообще категорически не допускается. Сейчас сначала сделают полностью сюда. дороги, плитки, тротуары, все это сделается, зеленые крошки ну. для детей, все такое. Это как бы, ну, дисциплина такая уже как бы обяза обязала как бы для строителей. Уже это приятнее, намного чему. Ну, то, это было... опять же, опять же, если мы сейчас начнем разбираться, то это тоже ни о чем. Во-первых... При Советском Союзе ты в недостроенный дом и не въезжал. Там э, строились вот эти хручевки, когда их бахали, там весь район э, за раз э, грохали. И, а по, а по, про бревна, ты говоришь, там на дороге. Выйди, посмотри, у вас асфальт перекладывают там каждый год, через год. Москву так вообще, да. там плитку, по-моему, уже по, по сотому разу Собянин перекладывает на одном и том же месте. У вас колдобины ну, уже, да, поехали, на, на колдобинах. Чего? В сапогах не ходим, как было раньше. В сапогах? Да. В сапогах у вас бесполезно ходить, потому что у вас лужи вот, вот так, по макушку. Ты видел, что у вас зимой творится? Как дети до школы дойти не могут. Сколько этих видео, где э, в лужах тонут, машины там падают в ямы, проваливаются Нет. на асфальте. Ты чего? У вас... Кстати, ты вот говоришь, ты гордишься этим. У вас вся... Весь водопровод, вот эти канализация, все эти трубы, это все советские трубы до сих пор лежат, все советское да? до сих пор, и оно у вас каждую зиму там рвется, фонтанирует и все такое. Переделывают по новой, делают уже. Да более... ничего там не переделывают, латают старое на старое, латают да, и да. латают, ну, оно прорывает в новом месте. Это же он каждый год одна и та же история у вас. Ну, и что, из-за этого можно не, на... не любить свою страну, что ли, или как? Я что-то даже не понял. Нет. Вы задали мне э вопрос, -э что подожди. сейчас лучше, чем было раньше. Сейчас лучше, чем было раньше. Лучше, чем раньше, чем когда. Чем как в Советском во многих, Союзе. В, ты, во, во многих пунктах, по пунктам у разложить, сразу этого и не скажешь. Просто вопрос все такой. Лучше. Э -э есть что-то, идешь вот, к чему-то, вот, что-то идешь делать, смотри, -ка, у, как прекрасно. Лес раньше бесконтрольно резали, рубили. Сейчас этого невозможно сделать. Подожди, ты, ты не касается. видишь эти составы, которые едут каждый день в Китай с лесом? Ты, Это... ты не видишь пол Сибири, Это как я уже я вижу, вырубили? Я вижу, я вижу свой лес на Кавказе. Свой, свой. Подожди, до твоего просто не добрались, потому что у вас там захолустье. Оно никому не надо. Ты посмотри, что сделали с лесом там в Подмосковье, что с лесами сделали. Что сделали в Крыму, который вы Крым оккупировали, повырубали там э, все заповедники, все эти леса, понастроили там дачи, э, эти гостиницы, не знаю еще что. А про, ну, про Сибирь, того, про ваше вообще молчу. Нет, надо спросить тех жильцов, которые там живут, на Крыму. Я сам дальнобойщик, я ездил, люди как гад, гад, отзываются, что было раньше, что было сейчас. Раньше ты алкаш мог пить и где угодно, и нагадить, тут же на бутылки бросить. И... Сейчас этого не, не допусти не, Невозможно это сделать, потому что надо пить только у себя дома. Ну, алкоголики. Да, что какие. ты какие Ты какие-то... Мы как будто не про Россию с тобой разговариваем. Открой, открой, ваш, ваш блогер есть такой, Лев Против называется. Открой его в Ютубе и посмотри, он ходит каждый вечер алкашню гоняет в парках. Открой и посмотри, как у вас нельзя кинуть бутылку на. Посмотри, что там творится в парках. Посмотри, сколько там молкашней, причем молодой. Это не бомжи, которые там валяются пьяные, а молодежь бухает в парках, вокруг мусор, срань. Вот это вот это все. Открой, слушайте, вот, открой и посмотри, если ты не знаешь этого всего. И, и, я не Хорошо, знаю, я, я, больше чем уверен, что у тебя это и под окном происходит. Просто ты мне тут какие-то сказки рассказываешь Венского леса. А сказки я не рассказываю, это раз, а вам только, на, надо быть что-нибудь, как вот только и слышишь. Да Россия, это чему, чмошники, там все такое, как там их надо резать, как эти украинцы-то эти. Маскалягу на только я слышу, Да вас надо всем и надо убивать. Вот это или надругаться над кем-нибудь? Это вот вот это только ты слышишь. Вот это многим нравится. Нет, а Знаешь, в чем разница между Да, знаешь, в чем в чем разница между вот тем, что ты говоришь, и тем, что происходит на самом деле? Вот ты говоришь, вот украинцы там говорят, русских надо резать. Украинцы, может быть, это сейчас, это сейчас. Украинцы, может быть, так и говорят, а русские это пошли делать с украинцами, понимаешь? Украинцы не шли к вам это делать. Украинцы, может быть, даже если что-то и говорили, вдруг вам там по телеку показали, что где-то два человека что-то такое сказали против русских, но они к вам не приходили в ваш дом и не собирались даже идти. А вы к ним пришли, понимаешь? Потому что назрело. А что, а что назрело? Если драка неизбежна, а, надо бить... Нет, надо. подожди, а, что, а кто сказал, что она неизбежна? Что назрело-то? Откуда драка назрела? Что назрело? Ну а, и, и назрело, что ну останавливали что? фуры, избивали людей, не Где? Где? На, на Где останавливали, кого избивали? Где останавливали, Украине, кого избивали? Везде. Так а в Украине какое вам дело? Ты знаешь, во Франции, как на фуры Украине. останавливают и избивают кого-то? Ты видел? Ты видел во Франции покрышки полили на ну, этом... Я по телевизору видел. Да, а про Украину ты как не, не по телевизору видел? Ты про Украину по телевизору видел? Видел во Франции, э, э, не да, побоюсь этого слова, работал, негры. И идет, негры, и идет, негры и разбивали витрины во Франции. Ты видел, что творилось? В Америке, ты видел, эти же самые, вот кого я назвал, витрины разбивали, ты видел, покрышки полили машины. То... Да, так а чего вы не пошли там, там назрело, да. знаешь, как покрышки у го как, Чего вы не пошли там разбираться? Ну, против России там не прется, сами себе пустили, вот и отвечайте за то, что вы пустили этих беженцев. Кто вот пустили? Там и творят. Так а чего вы не пошли там разбираться, почему в Украину пошли Пусти, разбираться? А в Украину чего вы пошли разбираться-то? Ну, потому что, потому что убивали детей, убивали Украину. Каких детей убивали Ваших в Украине? Каких? Людей. Каких? Откуда на в Украине Донбассе. взялись ваши русские люди? Не-не, подожди, подожди. Вы в Украину приперлись на... еще вот, до да. того, как на Донбассе убивали якобы детей. Вы тут вы в Украину вторглись еще до Донбасса. Ты мне тут Донбасс не приплетай сейчас. Какого хера вы полезли в Украину, расскажи мне. А? Заслужили, потому что? Что заслужили? заслужили? Что? Что заслужили? За бандеровщина что? вот заслужила А бандеровщина так, к вам и... какое и... отношение и... имеет? И... Бандеровщина. бандеровщина? Что такое бандеровщина? Что это такое? Бандеровщина это нацисты, те, которые. Нацисты? А в чем это выражалось? Людей, людей, что. А в чем это выражалось? В чем это выражалось? А? В чем Отлично, это выражалось? Молодцы, людей. А где ты это убийство видел? Один не один было один ни одного один убийства. Один Когда один ты мне можешь показать убийство? Где ты мне можешь это показать? Не было ни одного убийства, пока Для вы туда не залезли. Да вы залезли там, в Украину там, до Донецка. Я ж тебе уже повторяю второй раз. Ты не не догоняешь что ли? Вы в Украину вторглись а еще до Донецка. Залазить. Пока... Так вы залезли. Масинное Может они собирались, тело, но не собирались, но не вы залезли. Что? Вы залезли до Донбасса туда. До Донбасса. Я ты понимаешь, так, что нет. До Донбасса никто не залазил. Там были русские. И они. Подожди, а, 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 а Крым люди. кто оккупировал? А Крым кто оккупировал? А Крым это русский Крым. Крым это украинский Он Крым. Просто Россия его основала. Где? Когда а она, она его основала? Не его. Как, как она его основала? Как да. она его основала, Крым? Вот ты уже вообще заговорился. Границы сделала? Что, границы? Какие границы сделала? Кто сделал? Границы. Какие? Значит, надо почитать тебе историю хорошо про По-моему, Россия знает, что сделала. Россия... Смотри, Россия, знаешь, какие границы сделала? Это вот реально правда, вот очень четко Россия очертила границы твоего интеллекта. Она вот их сузила до уровня чайной ложечки, понимаешь? Вот э, ты дальше, дальше этого, даже чайная ложечка это я много, наверное, взял, даже еще меньше. Какая ложечка там есть поменьше? Знаешь, есть этот э, э, вот до, до уровня семечки подсолнечника. Знаешь, вот семечка у него есть такая. Вот до этого уровня Россия очертила границы твоего интеллекта. Вот какие границы э, создала Россия. Ладно, давай, чучело. Вали нахер, гордиться своей Россией. Продолжай дальше. В том же духе. Гордится он что у него улицы наконец-то чистые. <laughs> Показать эти фотографии помоек <laughs> с кучами грязи. <laughs> Ой, блин. Россия и Крым э, основала. Э, хорошо, хоть ну, ладно, там еще Екатерина Одессу основала. Это, это еще ладно. Но оказывается, Россия Крым основала. Вот оно что. Хотел спросить. О, у тебя красный уголок. Так, попали в красный уголок. Прекрасно. Помнишь, был такой красный уголок? Ну, было такое, да. В моем детстве. Ну, так ты просто ностальгируешь. В детство да? вернулся. Да-да, я, я же про это и говорю. Так, ну, и о чем ты из этого красного полно, уголка вещаешь? Я просто вернулся Детство. Это я понял. Я а здесь вещаюсь. ты беседуешь я о чем? О чем хочешь поговорить? Ой, я больше слушаю. А ты откуда? Из какого города? Батайск. Батайск что-то знакомое. Это подмосковье? Нет. Ну почти. Почти. Ну я помню где-то это там возле Москвы, где-то недалеко относительно. я живу недалеко от Москвы. В общем-то. Ага. Что ты думаешь? По российским как... меркам вообще рядом. Ну, а вы да. откуда? Я из Тель-Авива, Израиль. Ну по московским меркам тоже рядом. Ну как сказать, да. А, а как ты думаешь, вот украинцы свалят все-таки мост этот крымский или или нет? Ну если получится, свалят. Нет, это понятно. А ты я же спросил, как ты, как ты думаешь, получится? Я говорю, если получится, свалят. Ну, логика железная. Ну а я. А как я вы думаете, спросил, получится? Я думаю, что получится, рано или поздно получится. Ну, значит, очень. Свалят, очень но... на это надеюсь во всяком случае. Ну... У них, он видел, как все хорошо получается. Даже никто такое подумать не мог, а у них раз и получилось. Прикинь. Ну так а я про что? Думаю, ну, если, и... если захотят. Да-да, ну тут понятно. Главное желание, а я так понимаю, желание у них есть. И это очень положительно. Ну и если захотят, то сделают. Да. Просто а ты... так, если хочешь, то сделаешь, правильно? Да-да, тоже. Опять же, смотри, тебе в логике тебе не откажешь, Ты молодец. Так а ты вот как на это на положительное смотрел бы на такое событие, или отрицательно? На какое событие? На то, что мост. Ну разрушил? то, что они бы разрушили мост, а соответственно приблизили бы Не, если, победу. Если мост сам. Если мост, мост развалят, конечно, я отрицательно смотрю. У тебя чайник засвистел. Чайник засвистел. Да. Что да? Так его надо, наверное, успокоить. Я их не свистит. А, все, так. Если мост развалят, я, естественно, отрицательно смотрю. Почему? Ну, а как я буду ездить? Куда ты по собрался мосту? ездить? А куда ты собрался ездить по мосту? Ну, по мосту, ну, куда-нибудь вообще, если мост развалят. Нет, там мост Это только в ловко? один конец ведет. А куда ты собрался по нему ехать? Нет, Или... мост два конца ведет всегда. Нет, так ты же когда ну, едешь, в он в один конец же, идет. В другую сторону, правильно? Нет, но когда ты едешь, ты всегда едешь в один конец. Ты не можешь два конца ехать. А потом то возвращаешься в другой конец. Так куда ты собрался по нему ехать? Я сейчас спрашиваю. Ну, сначала в одну сторону, потом в другую. В какую сначала в одну? Ну куда мост ведет? Я у тебя спрашиваю, куда там собрался, если это Украина? Тебя ну, туда не пустят, мост? в любом случае. В какой мост разрушат. Но тебя ж в Украину не пустят. Какой мост разрушат? Я же тебе уже сказал. Крымский. Вот. Значит, по этому мосту я куда поеду? Так я же тебе говорю, тебе там некуда ехать, потому что там Украина, а тебя туда не пустят, все равно. Поэтому карать, что он стоит, что он не стоит. Его надо, естественно, убрать и все. Куда там собирался Хорошо, ехать? Если мост, если мост уже есть, он же есть? Нет, его же разрушат. Нет, разрушат это потом. Когда потом? Сейчас разрушат. Когда потом? Ну я Когда не потом? знаю. Ну, Сколько можно разрушены. потом? Я же сказал, сейчас разрушат в будущем времени. Я же сказал. Ты же все равно сейчас никуда не едешь, правильно. правильно? То есть сейчас? Ладно, Димагот, ты скучный. Касается. Этот красный уголок на тебя, он на тебя плохо влияет. Да, давай.